Когда-то ветер, вода и правда были тремя друзьями. И однажды правда и вода спросили у ветра: «Скажи, друг, вот ты очень быстрый и бродишь по всему миру очень быстро. Скажи, когда понадобишься, где тебя найти?» Ветер ответил: «Вы найдете меня между гор. Если там не найдете, то идите к огромному тополю, которого называют трясущийся тополь. Там вы всегда меня найдете». Тогда ветер и правда спросили у воды, где ее найти в нужный момент. «Вы найдете меня в фонтанах или между камышами, там точно найдете». И в конце вода и ветер спросили у правды: «Где тебя, правда, найти в нужный момент?» А она ответила: «Друзья, пока вы меня имеете и хорошо держите в руках, и если я из рук выйду, нигде вы найти меня не сможете, так как по натуре я терпеть не могу тех, кто меня покидает. И думаю, что кто меня игнорирует и мало меня уважает, не имеет чести иметь меня.